Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр. Радио угармандар Республикалык штабтын пресс борборунда республика боюнча коронавирустук эпидемиялык абал тууралуу, ошондой эле медиктердин коронавируска чалдыгышы жана стигмасы жана медициналык кызматкерлерге төлөнүлчү компенсациялык төлөмдөр тууралуу Кыргыз Республикасынын Саламаттык сактоо министрлигинин коомдук саламаттыкты сактоо башкармалыгынын башчысы Акматова Айнура Бектургановна, Кыргыз мамлекеттик медициналык академиясынын проректору Жумалиева Гүлмира Артыкбаевна жана Кыргыз Республикасынын Саламаттык сактоо министрлигинин каржы саясаты башкармалыгынын башчысы Атакулов Мирлан Муратбекович маалымат бермекчи. Түз эфирди ЛТР, КТРК, Ала Тоо 24, 5 канал, Пирамида телеканалдарынан, облустук медиа борборлордон, ошондой эле Эл ФМ, 1 радио, Кыргыз радиосу, Мин Кыял ФМ, Марал ФМ радиолорунан, ЛТРдин YouTube каналынан, Фейсбуктан Кыргыз өкмөтү социальное правительство жана 1 радионун баракчаларынан жана Кабар улуттук маалыматтык агенттигинен көрүп уга аласыздар. Доброе утро, уважаемые телезрители. Мы начинаем брифинг в пресс-центре республиканского штаба о ежедневную информацию по эпидситуации с коронавирусом, про заражение медиков коронавирусом и стигму, а также про компенсационные выплаты медицинским работникам расскажет начальник управления общественного здравоохранения Министерства здравоохранения Кыргызской Республики Айнура Акматова, проректор Кыргызской государственной медицинской академии Жумалиева Гульмира Артыкбаевна а также начальник управления финансовой политики Министерства здравоохранения Атакулов Мирлан Муратбекович. Прямой эфир вы можете посмотреть на телеканалах ЛТР, КТРК, Ала Тоо 24, 5 канал, Пирамида, а также в областных медиацентрах, а также на радиостанциях Эл ФМ, 1 радио, Кыргыз радиосу, Мин Кыял ФМ, Марал ФМ, на YouTube-канале ЛТР, в Фейсбуке на страницах Кыргыз өкмөтү, социальное правительство и 1 радио, а также национальном информационном агентстве Кабар. Анда эмесе Айнура Бектургановна, сөз сизде. Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр, радио угуучулар. Уруксат берсеңиздер, 2 май 2020 жылга карата статистикалык маалыматка токтоло кетсем. Бир сутка ичинде жалпысынан 23 бейтап ооруканадан айык чыгарылды. Анын ичинен Бишкек шаарынан 9 бейтап, Ош облусунан 1, Жалал Абад облусунан 2 бейтап, Нарын областынан 11 бейтап чыгарылды. Кайталап алынган анализдердин жыйынтыктары терс. Республика боюнча бүгүнкү күнгө чейин жалпы 527 бейтап айыгып ооруканадан чыгарылды. 2020 жылдын 2 майына карата республика боюнча тастыкталган COVID-19 инфекциясынын жаңы 13 учуру катталды. Анын ичинен Ош облусунда 1, Ош шаарында 2, Бишкек шаарында 3, Жалал Абад облусунда 4, Нарын облусунда 1, Баткен облусунда 2 учур. Кыргызстанда тастыкталган COVID-19 инфекциясынын жалпы 769 учуру катталды. Анын ичинде Жалал Абад облусунда 118, Ош облусунда 167, Ош шаарында 113, Чүй облусунда 61, Бишкек шаарында 191, Баткен облусунда 12, Нарын облусунда 97 жана Ысык Көл облусунда 10 учур. Бир сутка ичинде коронавирус жуктуруп алган медициналык кызматкерлердин саны 2-ни түздү. Алардын ичинен Ош шаарында 1, Жалал Абад облусунда 1. Жалпысынан республика боюнча COVID-19 диагнозу менен медициналык кызматкерлер арасында 200 учур катталды. Алардын ичинен бүгүнкү күнү 122 медициналык кызматкерлер ооруканадан айыгып чыгарылды. Жалпы катталган учурлардын ичинен 410 аял, 359 эркек. Жаңы катталган учурларда 4 аял, 9 эркек адам. Ал эми COVID-19 инфекциясынын катталган учурлардын жаш өзгөчөлүгүнө жараша бөлүштүрүүгө токтоло кетсем, 15 жашка чейинки балдар 104 түздү, анын ичинде 1 жашка чейинки балдар 5, 16 жаштан 19 жашка чейинки 22. 20 жаштан 35 жашка чейинки адамдардын саны 221, 35 жаштан 55 жашка чейин 261 жана 55 жаштан жана андан жогору 161 түздү.
Республикада дарыланып жаткан бейтаптардын саны 234 түздү. Алардын ичинен оор абалда 11, 5 жандандыруу бөлүмдөрүндө дарыланып жатат. Орточо оор абалда 43, канааттандырарлык абалда 180. Чыгарылгандардын саны 527 түздү. 5 февраль 2020 жылдан баштап изилдөөгө келип түшкөн үлгүлөрдүн саны 53 662 түздү. COVID-19 лабораториялык жактан тастыкталган оорулуулар менен байланышта болгон жактардын саны 3232 түздү. Белгилей кетүүчү нерсе, байланышта болгондордун саны эпидемиологиялык изилдөөлөрдүн жүрүшүндө өзгөрүшү ыктымал. Ал эми обсервацияда бүгүнкү күндө жаткан адамдардын саны 828 түздү. Рахмат, мүмкүн болсо расмий тилде кайталап коесузбу? Доброе утро, уважаемые телезрители и уважаемые радиослушатели. Позвольте остановиться на статистической информации по COVID-19 на 2 мая 2020 года. За сутки из стационаров республики выписано 23 пациента с ранее подтвержденным диагнозом COVID-19. Из них в городе Бишкек 9, в Волжской области 1, в Джалабадской области 2 и Нарынской области 11. При выписке результата анализов на коронавирус у всех отрицательные. Всего за все время вспышки выписано с выздоровлением по стране 527 пациентов. На 2 мая 2020 года по республике зарегистрировано 13 новых подтвержденных случаев COVID-19. Из них в Волжской области 1 случай, в городе Ош 2 случая, в городе Бишкек 3 случая, в Баткенской области 2, в Нарынской области 1 случай и в Джалабадской области 4 случая. Всего в Кыргызстане зарегистрировано 769 подтвержденных случаев инфицирования COVID-19. Из них в Джалабадской области 118, в Волжской области 167, в городе Ош 113, в Чуйской области 61, в городе Бишкек 191, в Баткенской области 12, в Нарынской области 97 и в Иссыкульской области 10 случаев. Медицинских работников за сутки с подтвержденным COVID-19 зарегистрировано 2 случая, из которых в городе Ош 1 случай и в Джалабадской области 1 случай. Общее количество медицинских работников с диагнозом COVID-19 составило 200 случаев, из которых с выздоровлением со стационаров выписали 122 медицинских работника. Из всех зарегистрированных положительных случаев 410 составляют женщины и 359 мужчины. Среди новых случаев 4 женщины и 9 мужчин. Если остановиться на распределении зарегистрированных случаев по возрасту, то дети в возрасте до 15 лет составляют 104, из них до года 5, от 16 до 19 – 22, от 20 до 35 лет – 221 человек, от 35 до 55 – 261 человек и от 55 и старше – это 161 человек. В стационарах страны на сегодня находится на лечении 234 пациента. Из них в тяжелом состоянии 11, 5 из которых находятся на лечении в реанимационных отделениях. В состоянии средней тяжести 43 человека и в удовлетворительном состоянии 180. Выписано на 2 мая 2020 года 527 человек. С 5 февраля 2020 года всего на исследование поступило в лаборатории республики 53 662 образца. Количество контактных лиц с лабораторно подтвержденными больными COVID-19 составило 3232 человека. И это количество контактных может изменяться в ходе эпидемиологических расследований. И на обсервации на 2 мая по Кыргызской республике находится 828 человек. Спасибо. А теперь давайте послушаем про заражение медиков коронавирусом и стигму. В чем же причина? Расскажет нам проректор Кыргызской государственной медицинской академии Джумалиева Гульмира Артыкбаевна. Гульмира Артыкбаевна, вам слово. Здравствуйте. Действительно, есть стигма и дискриминация медицинских работников на основании случаев инфицирования медицинских работников. Такая стигма и дискриминация, она основана на
недопонимании самой болезни, ее эпидемиологических процессов, на незнании, на тех страхах, которые есть вокруг коронавирусной инфекции. Хотелось бы отметить, что на самом деле сотрудники организации здравоохранения, которые были вовлечены в мероприятия по борьбе с коронавирусной инфекцией, это группа риска. Не просто группа риска, а группа высокого риска. И тем не менее, если смотреть по цифрам, то процент инфицирования медицинских работников к тому контингенту всего общего количества вовлеченных сотрудников организации здравоохранения в эти мероприятия, он не выше и даже ниже тех цифр выявления инфицированных среди всего населения, имеющих риски заражения. И это при том, что поскольку это группа высокого риска, это декретированный контингент сотрудники организации здравоохранения, которые подлежат обязательному лабораторному обследованию. Поэтому, естественно, выявляемость среди медработников будет высокая именно потому, что есть настороженность среди медработников, есть самообращение, есть плановые обследования, поэтому высокий такой процент выявления инфицированных среди медработников. То, что есть такие случаи, естественно, они будут, потому что это тоже люди. Сама инфекция для нас была, скажем так, принципы ее как островирусной инфекции не новы, но был ново само то, что есть свойства такого нового коронавируса, который способен вызывать и очень быстро развитие тяжелой клинической формы с развитием фиброзной пневмонии. И именно поэтому очень важно, чтобы преодолеть вот эту стигму, дискриминацию, которая мешает эффективной борьбе с эпидемией. Это своевременное обращение. Именно для этого организовано наблюдение, именно для этого организованы все изоляционно-ограничительные мероприятия. Главное, чтобы население понимало, что хотите защитить окружающих, своих близких, носите маски. Хотите защитить себя, держитесь более 1,5 метров на расстоянии. Кроме того, хотите защитить членов семьи, используйте индивидуальные средства гигиены и посуду. Меры очень простые, но в то же время хотелось бы, чтобы население не боялось, а наоборот, при появлении малейших симптомов обращались, не шли, а обращались по телефону. Организации здравоохранения, то есть свои ЦСМ. Если не знают, куда он относится, то можно обратиться по горячим линиям. Таким образом, специалист ответит профессионально на ваши вопросы и в случае необходимости направит мобильную бригаду. Именно благодаря, кстати, предпринятым мерам процент инфицирования среди медработников, он на самом деле невысокий. Но были в самом начале некоторые проблемы. Это в частности в закупке качественных средств индивидуальной защиты, поскольку на тот момент границы были закрыты и довольно тяжело было их приобрести. Но такие небольшие сбои, тем не менее, все равно предпринимаются и используются стандартные меры предосторожности, специальные меры предосторожности. Спасибо большое. И еще один вопрос, который волнует многих, про компенсационные выплаты медицинским работникам, расскажет начальник управления финансовой политики Министерства здравоохранения Кыргызской Республики Атакулов Мирлан Муратбекович. Здравствуйте, уважаемые телезрители, уважаемые радиослушатели. Позвольте представить краткую информацию по компенсационным выплатам работникам, которые работают в очаговых территориях. За март месяц всего было начислено и выплачено 34 миллиона 963 тысячи сомов для медицинских работников, которые работают в очагах. Общее количество задействованных в марте месяце составило 6036 работников. Каким образом начисляются
данные компенсационные выплаты для наших работников. Те, кто работает в карантинно-казарменном положении, то есть те, кто заходит в стационар и находится в изоляции, без возможности контакта с внешним миром, для врачебного персонала составляет 2300 сомов, для среднего медицинского персонала 2000 сомов и для младшего и технического персонала 1800 сомов. Для работников, которые работают по графику дежурств, то есть те работники, которые могут работать днем, после отработанного времени возвращаться домой, или же те работники, которые работают посуточно, допустим, сутки через двое, для них установлены компенсации в размере почасовой оплаты. То есть 1 час работы в очаговой территории составляет для врачебного персонала 100 сомов, для среднего медперсонала 90 сомов и для младшего и технического персонала составляет 8 сомов. Для сотрудников скорой медицинской помощи оплата составляет за каждый довоз инфицированного больного в стационар составляет 600 сомов для врачебного, 500 сомов для среднего медицинского персонала и 400 сомов для младшего и технического персонала. Необходимо отметить, что размеры выплат общие, начисленные за тот период, который они проработали в очаге, будут разные. Почему? Потому что некоторые работники работают больше времени, некоторые меньше. Допустим, если работник, который работает по графику дежурств, почасовой оплаты, если он работает каждый день по 6 часов и работает ориентировочно 25 рабочих дней в месяц, то его доплата составит 15 тысяч. Соответственно, есть некоторые работники, которые выходили в очаги территории и работали меньшее количество часов. И поэтому у них, соответственно, будет составлять доплата меньше. Для работников, которые работают в казарменном положении, которые находятся в высокой группе риска, для которых доплаты, компенсационные выплаты составляют 2300 сомов, они работают по графику, установленный руководителями организации. Допустим, если работник работает 15 дней в казарменном положении, то после этого, как контактное лицо, он должен быть обязательно изолирован и помещен в обсервацию. За 1 день нахождения в обсервации компенсационная выплата составляет 900 сомов. Это только для тех работников, которые работают именно в казарменном положении. Рахмат, мүмкін болса мемлекеттік тілде да маалымат беріп қойсызба. Вы отметили то, что которые вот, по графику работают сотрудники, это врачи получают 100 сомов, да, в час, средний медперсонал 90 и технические сотрудники, вот вы сказали, 8, наверное, хотели сказать 80, да? 80, да, 80 сомов. Мемлекеттік тілде. Мемлекеттік тілде. Саламатсыздар, урматтуу телегөрүүчүлөр жана радио угармандар. Компенсационный оплаталар боюнча кыскача маалыматты берип коюуга уруксат этиңиздер. Март айында ушу компенсация төлөмдөрдүн көлөмү ушу медициналык кызматкерлерге 34 миллион 963 миң сомду түздү. Медициналык кызматкерлердин саны март айында 6036 адамды түздү. Бул компенсационный төлөмдөрдүн көлөмдөрү кандай болуп чыккан? Мисал алып келсек, карантинно-казарменный положениеде иштеген медицина кызматкерлердики, дарыгерлердики бир күн иштегенине 2300 сомду түзөт. Средний медперсоналдыкы 2000, жана осы младший персоналдыкы 1800 сомду түзүп атат. Ошондой эле иштеген мөөнөттөн кийин ал адамдар болсо
сөзсүз обсервацияга изоляция болуш керек. Ал изоляцияда болгон күндөрүнө ар бир күнүнө 900 сом түшөт. Башка категория работниктер, бул болсо келип кетип иштеген кызматкерлер болсо, алардыкы болсо ар бир саатына түзүлгөн. 1 саат иштеген мөөнөтү, ушул ачакка чыгып иштеген мөөнөтү врачтар үчүн 100 сомду түзөт, средний медперсоналдыкы 90 сом түзөт, жана младший технический персоналдыкы 80 сом түзөт. Скорый помощьта иштеген кызматкерлердики ар бир инфицированный больнойду стационарга жеткирүүсү 600 сом түзөт. Средний медперсоналдыкы 500 сом, младший персоналдыкы 900 сом. Бу жерден белгилеп кетчү нерсе, ар бир сотрудниктики төлөмдөрү ар кандай болушу мүмкүн. Ал адамдардын иштөө мөөнөтүндө, ушу ачакта болгон иштөө мөөнөтүнө жараша болот. Рахмат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, радио угармандар, ушуну менен республикалык штабтын пресс борборунда республика боюнча коронавирустук эпидемиялык абал тууралуу, мед кызматкерлердин коронавируска чалдыгышы жана стигмасы тууралуу жана аларга төлөнүп жаткан компенсациялык төлөмдөр тууралуу маалымат ала алдык. Бул тууралуу Кыргыз Республикасынын Саламаттык сактоо министрлигинин Коомдук саламаттыкты сактоо башкармалыгынын башчысы Акматова Айнура Бектургановна, Кыргыз мамлекеттик медициналык академиясынын проректору Жумалиева Гульмира Артыкбаевна жана Кыргыз Республикасынын Саламаттык сактоо министрлигинин каржы саясаты башкармалыгынын башчысы Атакулов Мирлан Муратбекович маалымат беришти. Брифингти ТүЗОодон ЛТР, КТРК, Ала Тоо 24, Пирамида, 5 канал, облустук медиа борборлордон, ошондой эле ЛФМ, 1 радио, Кыргыз радиосу, Мен Кыял ФМ, Марал ФМ радиолорунан, ЛТРдин YouTube каналынан, Facebooктан Кыргыз өкмөтү социальное правительство жана 1 радионун баракчаларынан, Кабар улуттук маалымат агенттигинен көрүп уга алдыңыздар. Уважаемые телезрители, радиослушатели, на этом мы завершаем брифинг в пресс-центре республиканского штаба о текущей эпидемиологической ситуации в республике, а также о заражении медиков коронавирусом и о компенсационных выплатах медицинским работникам. Вам рассказали начальник управления общественного здравоохранения Министерства здравоохранения Кыргызской Республики Акматова Айнура Бектургановна, проректор Кыргызской государственной медицинской академии Жумалиева Гульмира Артыкбаевна и также начальник управления финансовой политики Министерства здравоохранения Кыргызской Республики Атакулов Мирлан Муратбекович. Прямой эфир брифинга вы могли посмотреть на телеканалах ЛТР, КТРК, Ала Тоо 24, Пирамида, 5 канал, в областных медиацентрах, а также на радиостанциях ЛФМ, 1 радио, Кыргыз радиосу, Мен Кыял ФМ, Марал ФМ, на YouTube-канале ЛТР, в Фейсбуке, на страницах Кыргыз өкмөтү, социальное правительство, 1 радио, а также через Кыргызское национальное информационное агентство Кабар. Спасибо за внимание.